и ватсап, мини-газ. И целый фрагер для поиска. Ну и можно на четверку и так самое можно. Если нажать кнопку кнопку, всю кнопку, то... И вот я беру геймпад и нажимаю всю кнопку. И выношу я автоматический автоматически цепь пушек. Э, в PlayStation Store так само работает. Если ти зайдеш в Оггрузу. Любую-любую. Я, наприклад, в Fortnite заходжу. І я не хочу так от довго. <звук> от, наприклад, бачите, я зайшов в Фортнайт. Я не хочу ось так от довго там кнопочки всякі шукати. Просто зажміть кнопку PS. Отак от, от зажміть її, і вона автоматично вийде. І всі дані збережуться. И вообще игра никуда, игровой процесс никуда не денется. Так что пользуйтесь. А еще если зажать кнопку микрофона, то выключите звук у звук и на моем мониторе, и на колонках. А чтобы включить обратно, просто нажмите кнопку микрофона обратно. И даже здесь кнопка микрофона. А еще, если нажать кнопку PS и нажать всю кнопку, вот всю, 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 всю Нажать ее, то можно настроить быстрый э, меню под себя. Я, например, все себе поставил, как мне удобно. Пользуйтесь им тоже. А еще если нажать кнопку Options на игре, то тут высветится вся информация. А если у вас есть подписка PS плюс, то вы сможете сберегти все данные на облаку. А еще тут можно мову дополнения подивиться. Скачать. Вот так вот. А еще если у вас на тиграм вот такие зна значочки типа замка то просто нажимаем кнопку options и обновляем лицензию. это ну у всех у меня такого не ма. конечно ну и всем пока я урогам пока а уф